Только добро. Только добро. Только добро. Только добро. Я такой же, как и все. Я как бы родился в Дзержинске, другой город, это Нижегородская область. 3 года или 2 года учил, что у меня левое ухо, а уши туго. Все, глухота. А правое все слышит. Родители как бы дивдомались, купили аппарат, такой маленький у меня был, такой аппаратик, да. И я ходил в детский сад. Я вообще не говорил, я начал говорить только 7 лет полностью. И сначала я как бы планировал как стать программистом или там журналистом, все такое, ой, юристом. Ну, у меня спорт как бы плаванием, я занимался 10 лет, школу закончил, и я думал, с кем я стану там. Я хочу продолжать это плавать и стать тренером. Я говорю, мам, я хочу в Москву. У нас есть настоящий вуз, это госвимит. Приехал, были экзамены, все хорошо, я стал на 5. И в августе, 1 августа, мне уже приказ, что я зачислен. Я безумно был рад, я мастер спорта по плаванию. Я призер чемпионата Москвы, призер чемпионата России, призер Кубок России. Наверное, веселье. Когда весна наступает, уже чувствуешь запах, что-то платный, хочется удивиться, хочется гулять, там, по парку, все такое-то. Ну, весенний запах-то. Только добро, в сердце твоем, в сердце твоем. Ты далеко, ты далеко, но я знаю, ты где-то там есть.